Всем здорово, это наша самая вонючая Nokia 150, но вонючий ее не буду я называть, он нормальный. Из всех таких не до наших Nokia. А не до нашей Nokia, а вот Nokia 105, 150 это уже MIDI. Смотри, сломали MIDI окончательно. Да, у этих Nokia всегда MIDI такой поломанный будет. Да. Вот так вот. Дальше у нас вот это. Ну это более-менее, да, я понимаю. Но урезали на несколько секунд. Нет, не урезали. Полноценный. Но я хочу эту Nokia сделать. Ой, бараны, как так можно было? Вот с этим звуком. Да, в том звук. Нормально, да, тоже? Не понимаю. Ну это глюки небольшие, баги. Слегка не очень. Но это более новая модели то же самое будут иметь. Но получше чуть-чуть качество звука увеличивать. Ну, можно это прослушать. Здесь больше громкости не будет добавляться. Но MP3 он нормально воспроизводит. Некоторые с такими, ладно, хрипящими звуками. А так, всем пока.